Ажурный узор без накидов, только лицевыми петлями, всего из одного ряда. Для узора набираю число петель кратное 3 плюс 2 кромочных. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Я набрала 17 петель. Итак, первый ряд узора. Раппорт в высоту данного узора будет состоять всего из одного ряда, а в ширину раппорт состоит из 3 петель. Первую петлю я снимаю не провязанной, это кромочная, и работаю следующим образом. Одна лицевая, самая обычная, дальше завожу правую спицу через одну петлю, то есть текущую петлю я пропускаю и завожу правую спицу в петлю, так как будто бы я провязываю лицевую, и провязываю лицевую. Дальше возвращаю правую спицу в текущую петлю и провязываю ее тоже лицевой. То есть весь этот ажур вяжется одними лицевыми петлями. 2 петли снимаю с левой спицы. Опять одна лицевая, завожу правую спицу за текущую петлю, ее провязываю лицевой и текущую петлю провязываю тоже лицевой. 2 петли снимаю с левой спицы. Одна лицевая, опять завожу правую спицу в петлю, которая идет следующей после текущей. Ее провязываю еще раз. Ее провязываю лицевой и текущую петлю провязываю лицевой. Опять одна лицевая, опять провязываю следующую петлю лицевой и текущую петлю тоже провязываю лицевой. Первый ряд, он самый сложный, его неудобно вязать. Так, подхожу к завершению. Одна лицевая, последний раппорт, да, провязываю следующую после текущей петли лицевой, теперь текущую петлю провязываю лицевой и кромочную. Кромочную я всегда вяжу лицевой. И дальше повторяю этот же ряд вновь и вновь. Он и лицевой, он же и изнаночный. Так, следующий ряд, да? Снова снимаю первую петлю, это кромочная, ее снимаю не провязанной. И работаю точно так же. Одна лицевая. Дальше здесь уже удобнее заводить петлю будет за следующую, заводить спицу за следующую петлю. Итак, вот текущая петля, вот следующая. Я провязываю следующую петлю лицевой, пока не сбрасываю, да, со спицы. Возвращаюсь к текущей петле и ее тоже провязываю лицевой. 2 петли сбрасываю со спицы. Одна лицевая. И повторяю вновь и вновь. Лицевая после текущей петли, текущую петлю провязываю лицевой. Снова одна лицевая, лицевая после текущей петли, текущую петлю провязываю тоже лицевой. Одна лицевая. И опять лицевая после текущей петли, текущую петлю провязываю лицевой. Одна лицевая. Лицевая после текущей петли, текущую петлю провязываю лицевой и одна лицевая. Очередной ряд снова готов. Смотрите, мой совет для вязания данного узора. Во-первых, берите спицы несколько больше, чем вот предполагает производитель к вашей пряже. То есть у меня спицы 4,5 и довольно тонкая, такая немножко пушистая пряжа. Продолжу вязать следующий ряд. Кромочную снимаю, одна лицевая. И вот в этом месте еще один совет. Смотрите так, чтобы не связать вот такое движение. Такое движение делать не надо. Можно попробовать поэкспериментировать с таким движением, но тогда будет другой узор. Тогда просто делайте все движения одинаково, да. То есть в данном узоре мы вяжем именно сначала петлю одну через одну после текущей, да, и потом одну петлю вяжем текущую. И их сбрасываем, да, снова лицевая. То есть здесь, смотрите, не подхватите 2 петли вот в этом движении, очень легко это сделать.
Очень легко сразу подхватить 2 петли, и просто получится другой узор. То есть получится какое-то другое видение петель, и это будет выбиваться из общего стройного ряда петель на данном узоре. Но самое главное, если хотите добиться воздушности и ажурности, это берите спицы на несколько номеров больше. И вот маленький образец, который я вязала сейчас, при вас несколько рядов в высоту я связала. И вот образец больше, да, здесь только лицевые петли, и смотрите, какой он воздушный, ажурный, никаких накидов, никаких других петель, там 2 вместе, еще чего-то. В этом ажуре не было. Одна сторона и вторая сторона точно такая же, то есть абсолютно одинаковый двусторонний узор. Ну, естественно, ведь в нем всего один ряд, значит, обе стороны в нем будут получаться абсолютно одинаково. Отлично подойдет для каких-то воздушных вещей, может быть, плечевое изделие из махеровой пряжи, ну, либо какой-нибудь палантин можно связать таким узором. Надеюсь, что вам понравилось данное видео. Не забывайте про свои лайки, подписывайтесь на канал. Если что-то было непонятно, пишите свои вопросы в комментариях. Спасибо за внимание. Пока-пока.